Когда поешь, то чувствуешь себя иначе. И не хочешь хуйню нести уже. Когда твой ум голоден и ужасен, тогда ты хочешь съесть вокруг всех. Канал Юмор вокруг. Какая хуйня. Как все это звучит по-уебански, блять. А ебать в рот. Проститутка Виолетта сделает большую порцию миньета. Мне миньета, мне миньета, мне миньета, мне миньета. А кому еще миньета? Подходите к Виолетте. Слово не воробей, вылетит, да не поймаешь, распугаешь всех людей. Я и так-то один всегда. Стоит прежде вот подумать и покушать колбасы, нежели какие-то видео записывать с негодованием в чей-то то ни был адрес.